Праздничный шум накрывал комнату мягкой волной. Смех, звон бокалов, аромат горячей утки. Ольга стояла у края стола, впервые чувствуя, что ее недельные хлопоты, бессонные ночи, бесконечные приготовления наконец-то оправдались. И вдруг тишина, резкая, как оборванная нить. Раиса Сергеевна поднялась из-за стола, выпрямив спину, будто перед ней сцена. Из бархатной коробочки она извлекла тонкий золотой браслет и торжественно надела его на запястье своей дочери. За столом прокатились восхищенные вздохи. Затем свекровь повернулась к Ольге. В руках пластиковая коробка из 90-х. Щелкнула крышка, и на свет появился старый засаленный кухонный колпак. «Тебе пригодится», — громко произнесла она, чтобы все слышали. Кто-то прыснул со смеху, кто-то отвернулся. Артём уткнулся в тарелку, словно Ольги рядом не было. Комната застыла, повисла напряженная пауза. Ольга держала этот колпак в руках и чувствовала, как весь ее тщательно подготовленный праздник рассыпается в одну секунду. Здравствуйте, дорогие слушатели! Рад приветствовать вас на своем канале. Представляю вам новую интересную историю. Приятного прослушивания. 4 года брака для Ольги были будто долгий марафон, где каждый километр – проверка на терпение. Когда она выходила за Артема, ей казалось, что попала в спокойную гавань. Он был тихим, ровным, без резких перепадов. После бурных прошлых отношений это казалось благословением. Он не повышал голос, не хлопал дверями, не делал сцен. Он был удобным. Или она тогда думала, что это и есть надежность. Но вместе с ним в ее жизнь вошла и Раиса Сергеевна. И с первой же встречи Ольга почувствовала, перед ней женщина, которая сразу ставит границы так, чтобы никто не перепутал. Здесь хозяйка одна. В тот день, когда Артём привел ее знакомиться, Раиса только скользнула взглядом, ровным, холодным, быстро оценивающим. И Ольга уже тогда уловила в ее глазах осторожную недовольность. Неоткрытая – нет. Раиса была умнее и тоньше. Она умела улыбаться губами, но никогда глазами. С того момента начался скрытый экзамен, который длился годы. Раиса не критиковала прямо. Она действовала комментариями, маленькими, точными, словно иголочками. «Ты суп не досолила, наверное», отвлеклась. «У тебя торт развалился, бывает, рука еще не набита». В твоем голосе слишком много мягкости. Мужчины любят, когда женщина увереннее звучит. Смеешься ты громко. Светка у меня так никогда не смеялась. Каждое замечание вроде бы несущественно, но вместе они образовывали сеть, в которой Ольга постепенно запутывалась. Она старалась угодить. Пересаливала, пересматривала, исправляла себя. Она искренне хотела понравиться. Не потому, что Раиса требовала, нет, а потому, что Артём всегда повторял: «Мама строгая, но добрая, просто ей тяжело тебя сразу принять». И Ольга верила. Она привыкла верить словам, а не ощущениям. И когда что-то внутри болезненно отозвалось, она убеждала себя: «Это я придираюсь, это я преувеличиваю, это пройдет», но не проходило. Выходные у свекрови всегда превращались в соревнования между «как правильно» и «как делает Ольга». Раиса все время демонстрировала, как нужно строгими движениями, ловкими жестами, всегда с легкой надменностью, будто говорила: «Смотри и учись». А Ольга хваталась за любую возможность доказать, что может быть хорошей женой, хорошей хозяйкой, хорошей частью семьи. Она готовила блюда по рецептам свекрови, натирала полы до блеска, подбирала подарки заранее, боясь ошибиться. Раиса никогда не благодарила, максимум кивала, будто проверяла зачетную работу. И Артём не замечал. Вернее, не хотел замечать. Он жил между двумя женщинами. Той, которую боялся расстроить, и той, которую боялся потерять. И в итоге балансировал молчанием. Когда Ольга просила поддержки,
Он говорил: «Ну что ты? Мама просто так говорит. Это у нее характер, не переживай. Она добрая». Она слушала и думала: если это доброта, то что такое холод? Но она все равно продолжала терпеть. Потому что ей казалось, если хотя бы однажды Раиса скажет «спасибо», улыбнется искренне, примет ее, мир станет ровнее. Потом была история с подарком ко дню рождения Ольги. Раиса подарила ей поварскую книгу из 90-х с пожелтевшими страницами. На той же встрече Светлане вручила новое пальто. Артём тогда шепнул: «Мама не со зла, просто... она не знает, что тебе нравится». Ольга помолчала и сказала, что все в порядке. Хотя внутри уже тогда кольнуло важное. Не знала, потому что не хотела знать. Год за годом крошечные обиды складывались в тяжелый ком. Но Ольга все равно убеждала себя, что это ерунда, что у всех семей свои трудности, что мир — это тоже работа, что если она будет стараться, все изменится. Она тянула отношения, как канат, сжимая руки, сдирая кожу до боли, лишь бы не упустить, пока в какой-то момент не поняла: держит она канат одна, а другой конец давно брошен на пол. К Новому году она искренне поверила, что праздник сможет что-то исправить, что если она проявит себя, если вложит сердце и силы, Раиса увидит в ней не соперницу за любовь сына, а женщину, стоящую рядом с ее Артемом. Она хотела стать частью семьи. Очень хотела. И потому не замечала самого главного. Семья, в которую она так стремилась, вовсе не спешила принять ее в свои стены. И когда в праздничном шуме раздались восхищенные вздохи над золотым браслетом, а ей в руки сунули засаленный колпак, она впервые ясно почувствовала не просто обиду, а истину. Все эти годы она боролась за место, которого ей не собирались отдавать. И это осознание больно ударило, глубоко, в самое сердце, в центр ее долгого терпения. Последняя неделя перед праздником будто слилась для Ольги в один длинный вязкий день. Время перестало делиться на утро. День и вечер — все превратилось в бесконечную цепочку дел, в которых было мало радости, но много надежды. Вдруг в этот раз ее старания наконец увидят, оценят, примут. Она просыпалась в 6:30, раньше всех, и сразу шла на кухню. Там было холодно, кафельный пол отдавал в ступни ледяной дрожью. Она ставила чайник, набрасывала шерстяную кофту и смотрела на список покупок, исписанный мелким, почти школьным почерком. Список висел на холодильнике уже неделю, с добавлениями, исправлениями, зачеркиваниями. Он был ее планом спасения. Если сделать все идеально, праздник станет точкой перестройки отношений. Утром она ехала по магазинам. Тяжелые пакеты, очереди, красные руки, онемевшие пальцы. Возвращалась домой, снимала куртку и сразу на кухню. Чистить, резать, мариновать. Лук резал глаза, но она не позволяла себе ни остановиться, ни вдохнуть глубже. В голове стучала мысль: это все надо успеть, все должно быть правильно. Артём подходил на минуту, растирал руки, кивал на кастрюле. «Много всего», — говорил он, — «но ты сама хотела. Я бы так не заморачивался». И уходил в комнату, где по телевизору шел футбол и мигал свет гирлянды. Днем Ольга снова мыла. Полы, столы, посуду. Казалось, что дом бесконечно рождает пыль. Она протирала стеклянные двери шкафа до прозрачного блеска, вынимала и переставляла бокалы, чтобы стояли ровно-ровно, без единого следа отпечатков. К вечеру ноги начинали ныть. Одна и та же тупая боль под коленями, которая напоминала о себе каждым шагом. Но она говорила себе: «Я должна». Это единственный способ доказать, что я подхожу этой семье, что я хорошая жена, что я не зря стараюсь. Иногда она ловила свое отражение в темном стекле кухонного окна, растрепанные волосы, чуть красные глаза, усталое лицо.
Она смотрела на себя и не узнавалась. Внутри было ощущение, что она уже не женщина, а механизм, который должен работать без остановки. Однажды вечером, уже ближе к полуночи, она стояла у плиты, помешивая мясо. Дом был тихим. На улице сыпался мелкий снег, за окном сверкали огни машин. Она вдруг почувствовала, как начинает кружиться голова. Она сделала шаг назад, оперлась на край стола и выдохнула. Длинно, тяжело, но через секунду снова взялась за нож. Ей казалось, что если остановиться хоть на минуту, все пойдет наперекосяк. Артём в это время сидел в гостиной. В смартфоне отражался голубоватый свет. «Может, ты присядешь хоть на минуту?» — спросила она, надеясь, что он предложит помощь. Но он даже не поднял головы. «Зачем? Ты все равно сама лучше знаешь, что и как. Я только помешаю». Она молча развернулась. Она уже понимала. В этой гонке она бежит одна. В последние дни перед праздником у нее срывался аппетит. Она забывала обедать, пила чай вместо ужина. Вечером ложилась поздно, а утром снова вставала первой. Плечи болели, руки были сухими от бесконечной воды и чистящих средств. Но внутри нее горело что-то странное. Упрямое, отчаянное желание доказать своей свекрови, что она достойна уважения. Хотя бы раз. Она вспоминала, как год назад Раиса сказала: «У хозяйки дом должен пахнуть порядком, а у нас как-то разное понимание чистоты». Эта фраза сидела занозой. Поэтому сейчас Ольга переутомляла себя, стараясь превратить дом в журнальную картинку. Она натирала столешницу так долго, что на ней можно было увидеть отражение. Складывала салфетки в аккуратные треугольники, выкладывала фрукты в вазу по цветам. Даже елочные игрушки развешивала не спеша, будто боялась ошибиться в их порядке. Но чем больше она старалась, тем сильнее чувствовала внутри пустота. Как будто ее собственная ценность зависела от того, какая у нее получится заливная рыба или насколько ровно она нарежет оливье. И все же она верила. Если праздник будет идеальным, если все будет красиво, вкусно, тепло, Раиса наконец увидит в ней силу, заботу, труд, может быть, даже скажет что-то доброе, или хотя бы не скажет ничего плохого. Она делала все ради нескольких слов признания, которых ждала уже 4 года. И снова готовила до полуночи. Убирала утром, кривила спину над раковиной. И вот результат. Вместо благодарности засаленный старый колпак, демонстративно врученный перед всеми. Внутри Ольги что-то дрогнуло еще тогда, за кухней, в этой предновогодней гонке. Но она не слышала этот тихий внутренний звон. Слишком устала, слишком была занята, слишком старалась быть правильной. Теперь же, оглушенная унижением, она впервые увидела. Все ее старание было не попыткой подарить праздник. Оно было попыткой заслужить место рядом с людьми, которые не собирались его давать. И от этого осознания пронзило так, будто ее собственное сердце ударили о холодную плитку. После вручения колпака время в комнате будто растянулось. Люди что-то говорили, смеялись, наливали шампанское, но для Ольги все это стало далеким гулом, будто она стояла не за праздничным столом, а за стеклом, через которое еле доносились чужие голоса. Ее пальцы все еще чувствовали шершавость старой ткани, как напоминание: вот твоя роль, вот твой статус, вот что тебе определили. Она села, но не чувствовала, как опускается на стул. Сердце билось глухо, медленно, будто пыталось подобрать ритм в мире, где что-то резко сместилось. Колпак лежал рядом, неловко, тяжело. Никто к нему больше не прикасался. Миссия была выполнена. Все разыграли свои роли, кроме нее. Раиса продолжала говорить, будто ничего особенного не случилось. Ольга мельком слышала. Невестке главное — руки золотые, а не браслеты.
Оля у нас простая девочка, ей все к лицу. Светка — другое дело. Она у меня женственная, тонкая. Слова впивались, будто мелкие рыбьи косточки. Не больно, но неприятно, опасно. Достаточно, чтобы стать осколками под кожей. Но неожиданно внутри Ольги стало тихо. Не обида, она давно уже накопилась слоями, как осадок на дне банки. Не гнев, он был бы слишком громким, слишком живым. Скорее пустота. Но эта пустота была не поражением. Она была похожа на вычищенное место, где раньше лежало что-то тяжелое. Она смотрела перед собой на яркие огни гирлянды, на дымящиеся блюда с уткой, на бокалы с пузырьками шампанского. И понимала, что все это не для нее. Нет в этом празднике ее места. Нет в этом доме ее пространства. Все ее труды пропали не потому, что она плохо старалась, а потому, что старалась не для тех людей. Ее взгляд упал на руки Артема. Он сидел рядом, глухой, закрытый, маленький в своей неловкости. Он нервно мял салфетку, не поднимая глаз. И эта картина ударила сильнее колпака. Она вдруг увидела, насколько привычным стало его молчание. Как он выбрал тишину вместо поддержки. Как привык и заставил ее привыкнуть, что она должна принимать удары сама. И именно тогда что-то в ней треснуло. Тихо, без вспышки, без крика. Как будто сухая ветка ломается в ладони, легко, почти без сопротивления. Она вспомнила все эти годы. Каждую придирку Раисы, каждый взгляд сверху вниз, каждую попытку доказать, что она достойна. Вспомнила ночи на кухне, стояние у плиты, унизительное выслушивание советов, чужие стандарты, чужие требования. И вдруг до нее дошло. Она все это терпела не потому, что была слабой, а потому что верила, ей просто надо постараться чуть сильнее. Но сейчас эта вера исчезла. Словно кто-то выключил свет, и в темноте стало видно главное. Ей никогда не дадут того места, которого она пытается добиться. Не потому, что она плохая, а потому, что им так удобнее. Эта мысль обожгла, но вместе с ней пришло освобождение. Небольшое, сначала робкое, но настоящее, теплое, как тлеющий уголек, из тех, что могут разгореться в костер. Она смотрела на колпак и вдруг ясно увидела. Это не подарок. Это символ ее положения в их мире, положение, которое ей навязали. И в этот момент она впервые позволила себе спросить, а хочу ли я жить в мире, где мне дарят такое? Где мою ценность измеряют тем, насколько чисто я мою кастрюлю? Где мой муж боится взглянуть мне в глаза, чтобы не испортить настроение матери? Ответ пришел мгновенно, тихий, уверенный, как щелчок в груди. Нет. Ольга подняла глаза. Комната по-прежнему была залита мягким светом гирлянды. За окном по-зимнему тихо падал снег. Чужие голоса звучали ровно как фон, но она уже не принадлежала этому фону. Впервые за очень долгое время она почувствовала себя не жертвой обстоятельств, а человеком, которому надо сделать выбор. Сейчас. Здесь. После этого вечера ничего не станет прежним. В один момент она это поняла. Она медленно выпрямилась. Дыхание стало ровнее. Внутри разливалось странное, почти физическое ощущение. Тонкая грань, которую она никогда не переходила, теперь шагнула к ней сама. И этот шаг неизбежен. Ольга поднялась так тихо, что сначала никто не заметил. Праздничный шум, который только что казался бесконечным, начал постепенно стихать, будто гости почувствовали, что в комнате изменился воздух. Она выпрямилась медленно, не делая резких движений, словно у нее внутри наконец появилась ось, на которую можно опереться. Колпак остался на столе. Она даже не взглянула на него. Сделав шаг в сторону кухни, она словно прошла через тонкую грань между той собой, что терпела, и той, что наконец решила жить. В помещении стояла теплохолодная тишина, та, что бывает только перед грозой,
когда никто еще не понимает, что над домом уже собираются тучи. Ольга подошла к плите, к своим кастрюлям и сковородам, в которые вложила столько усталых дней. Положила ладонь на выключатель первой конфорки. Нажала. Щелк. Вторая. Щелк. Третья. Четвертая. Щелк. Щелк. Последняя щелк прозвучала необычно громко. Так громко, что даже дети за столом замолчали и перестали играть ложками. Гости перестали шептаться. Артём судорожно положил вилку. В комнате возникло ощущение, будто кто-то резко перекрыл кислород. Ольга стояла спиной к столу, спокойно, уверенно. Ее руки больше не дрожали. «Оля, что ты делаешь?» Голос Артёма звучал тихо, почти хрипло. Он знал, происходит что-то, что уже невозможно замять. Она повернулась к нему, спокойным, ровным движением. На ее лице не было злости, боли или истерики, лишь ясность. «Я закрываю кухню», — сказала она просто. Ее голос был ровным, как поверхность ледяной воды, и от этого он резал сильнее любого крика. «Праздника больше нет», — добавила она. «Я отдала этому вечеру неделю своей жизни. Отдала силы, здоровье, сон. А взамен получила унижение». Эти слова, тихие и абсолютно честные, ударили по комнате, как кулак по столу. Раиса Сергеевна подалась вперед, глаза расширились. «Ты что себе позволяешь?» — взвизгнула она, пытаясь встать, но ее голос сорвался. «То, что должна была сделать давно», — также спокойно ответила Ольга. Гости отодвигали стулья. Кто-то неловко кашлял, кто-то опускал глаза, будто это зрелище было слишком личным, чтобы на него смотреть. Несколько людей, дальние родственники Артёма, переглянулись между собой, впервые увидев в Ольге не удобницу, а человека со стержнем. Свёкор поднялся. Он делал это медленно, с тяжестью, будто его собственные долгие годы молчания тянули его вниз. «Раиса», — сказал он неожиданно твердо, — «ты...» перешла черту. Свекровь обернулась к нему, как будто не верила, что эти слова были адресованы ей. «Что, это я перешла?» Она почти задыхалась от возмущения. «Я мать, у меня право...» «Нет», — перебил он, — «сегодня нет». Он говорил негромко, но в этом спокойствии было больше мужской силы, чем в любых выкриках. Его взгляд был направлен на Ольгу, впервые за много лет по-настоящему увидевший ее. Артём резко встал, словно очнувшись. «Мама», — сказал он неожиданно громко, — «ты должна извиниться. Сейчас». В комнате стало так тихо, что слышно было, как за окном ветер задевает новогодние игрушки на балконе соседей. Раиса заморгала, будто на нее плеснули холодной водой. «Это все из-за ее капризов», — выкрикнула она. «Она всегда преувеличивает. Она...» «Мама», — перебил Артём, — «или ты извиняешься, или ты уходишь». Эта фраза изменила все. Простая, но впервые не в пользу удобства, а в пользу справедливости. Ольга смотрела на мужа и понимала. Впервые за все время он выбрал не тишину, не страх, не привычку, а ее. Ее плечи чуть опустились. Не от слабости, а от того, что груз, который она несла годами, наконец сдвинулся. Раиса открыла рот, но слов не нашла. Губы дрогнули, и она резко отвернулась, будто пытаясь спрятать поражение. Несколько гостей встали, кто-то медленно, кто-то торопливо, и подошли к Ольге с тихими, неловкими словами поддержки. «Ты все правильно сделала. Так нельзя с тобой. Держись, Оля». Каждая фраза была маленьким, но важным ударом по старой системе, которую Раиса строила годами. Артём подошел к Ольге и тихо сказал: «Прости, я все видел. Просто боялся». Она посмотрела на него долгим взглядом, не обвиняя, но и не оправдывая. Между ними возникла пауза, наполненная чем-то новым, не прежней слабостью, а возможностью. И в эту секунду Ольга поняла: назад пути нет. Как нет его у человека,
который впервые вдохнул холодный воздух свободы. После того вечера дом словно изменился. Не сразу, не в одно мгновение, как в сказках, где все решает один жест. Нет. Перемены пришли медленно, неровно, но именно так, по-настоящему. Как будто где-то внутри стен кто-то снял старый затхлый слой краски, и воздух стал чище. Раиса Сергеевна первое время пыталась вернуть контроль. Она приходила без звонков, стучала громко, требовательно, как всегда. Могла войти с порога и начать жаловаться на холод, на цены, на здоровье, на то, что молодежь теперь непочтительная. Она по привычке старалась выставить Ольгу неправой. То салат не досолила, то чашки стоят не там, то дома нет уюта. Но атмосфера уже изменилась, и эти слова не прилипали. Самое непривычное было то, что теперь на ее замечания отвечали. Не бурно, не агрессивно, но твердо. Свекор однажды сказал: «Раиса, хватит вмешиваться, у них свой дом». И она отшатнулась, будто ее ударили словом. Артем тоже стал иным. Будто за одну ночь перешел из состояния между двух огней в состояние взрослого мужчины. Не идеального, но настоящего. Он стал замечать то, чего раньше не видел, или делал вид, что не видит. И однажды, когда Раиса в очередной раз попыталась высмеять Ольгу при гостях, он положил вилку и произнес спокойно: «Мама, хватит. Это моя жена. Я не позволю тебя так с ней разговаривать». Эти слова прозвучали как щелчок замка, тихий, но очень важный. Ольга в тот момент почувствовала внутри странное ощущение. Не торжество, нет. Скорее ровную, теплую ясность. Она не жаждала мести, не ждала, пока Раиса получит свое. Она просто хотела жить без унижения и впервые поняла, что это возможно. Но сопротивление свекрови длилось недолго. Несколько месяцев, и она словно устала. Не от обид, а от того, что старые правила больше не работали. Мир, к которому она привыкла, где ее слово было законом, рушился, как старый шкаф с прогнившими петлями. И однажды, в тихое февральское утро, она все-таки пришла. На пороге стояла хрупко, как будто слегка потеряла уверенность. Сняла шапку, переминалась с ноги на ногу. «Оля», — сказала она сухо, — «я была не права. Прости». Фраза далась ей нелегко. Голос дрогнул, глаза избегали взгляда. Но это было настоящее, неформальное. Ольга не торопилась отвечать. Внутри уже не бушевало ничего, ни обиды, ни злости, ни желания доказать, что она права. За последние месяцы она научилась слышать себя, и это знание делало ее спокойной. «Спасибо», — сказала она мягко. «Я услышала, и этого было достаточно». Постепенно жизнь пришла к новому порядку. Больше не было бесконечных комментариев, оценок, пренебрежительных вздохов. Раиса стала появляться реже, как будто все еще не могла привыкнуть к тому, что ее слово не последний звук в этой семье. Она держалась сдержанно, не переходила границ, иногда даже спрашивала: «Оля, чем помочь?» Эти перемены были не результатом скандала, а результатом линии, которую Ольга провела и больше не позволяла пересекать. А дома стало тихо. Тишина эта была не глухой, не тревожной, а мягкой. Комнаты будто расправились, стали просторнее. Свет ложился иначе, воздух стал легче. Ольга начала замечать мелочи, как утренний свет падает на подоконник, как пахнет чай после того, как настоялся, как приятно ложиться в чистое, свежее постельное белье. Она больше не готовила через силу. Ее руки теперь не тряслись от усталости, когда она стояла у плиты. Она готовила, когда хотела, а не когда надо. И если она не успевала, мир не рушился. Артем стал чаще подходить, что-то спрашивать, предлагать помощь. И однажды, когда он мыл посуду, Ольга поймала себя на том, что больше не сжимает сердце в ожидании очередного разочарования.
Вечерами она иногда открывала кухонный шкаф, где стоял тот самый старый засаленный колпак. Она не выбрасывала его, хотя могла бы. Теперь он был не символом ее несостоятельности, а напоминанием о том вечере, когда ее жизнь повернула в другую сторону. Она доставала его иногда, смотрела на неровный потерянный шов, на пятно, которое не отмыть, и каждый раз думала: вот с этого все и началось. Не крик, не ломка, а спокойное действие. И тишина, которая оказалась сильнее любых слов. Теперь она жила иначе, уверенно, без страха, с чувством собственного достоинства, которое уже не отдаст никому. Она слышала себя и действовала не ради оценки, а ради собственного спокойствия. И однажды, проходя мимо шкафа, она поймала себя на улыбке, потому что знала: прежняя жизнь никогда не вернется, и это было освобождение.